السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. После ташахуда, таавуза, тасмии и сура Аль-Фатиха, пятый халиф обетованного Мессии и имама Махди, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, сказал: Хазрат Амар ибн Ясир, да будет доволен им Аллах, был одним из первых и преданных сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Его отец Хазрат Ясир был представителем рода Кахтани. Он был родом из Йемена. Он вместе со своими братьями Харисом и Маликом прибыл в Мекку в поисках своего брата. Харис и Малик уехали обратно, а Хазрат Ясир остался жить в Мекке. Он подружился с Абу Хузайфой Махзуми, который выдал замуж свою рабыню Сумаю бин Хаят за Хазрата Ясира. У них родились два сына, Амар и Абдулла. До смерти Абу Хузайфы они жили вместе с ним. Хазрат Ясир, Хазрат Сумая, Хазрат Амар и Хазрат Абдулла приняли ислам сразу после того, как он возник. Хазрат Амар бин Ясир, да будет доволен им Аллах, повествует: «Я встретился с Хазратом Сухейбом бин Синаном у ворот Даруль-Аркам. В то время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в Даруль-Аркам. Я спросил у него: с каким намерением ты пришел сюда? В ответ Хазрат Сухейб спросил меня, с каким намерением я пришел сюда. Я ответил, что желаю встретиться с Мухаммадом и послушать его. Хазрат Сухейб сказал, что и он пришел с таким же намерением. Таким образом, мы встретились с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и приняли ислам после его проповедования. Некоторое время мы пробыли в Даруль-Аркам, и затем тайно покинули это место. На момент принятия ислама Хазратом Сухейбом и Хазратом Амаром ислам приняли уже более 30 человек. В Сахих Бухари повествуется следующее. Хазрат Амар ибн Ясир сказал: «Я принял ислам еще в то время, когда с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было 5 рабов, 2 женщины и Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте, упоминая сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, написал:
Возможность служить исламу обрели как люди из высшего сословия Мекки, так и из низшего. Например, Хазрат Али, Хазрат Хамза, Хазрат Умар, Хазрат Усман, да будет доволен ими Аллах, были из высшего сословия. По сравнению с ними, Хазрат Зейд, Хазрат Биляль, Хазрат Сумра, Хазрат Хабаб, Хазрат Сухейб, Хазрат Амар, Хазрат Абу Фукия были людьми из низшего сословия. Таким образом, Всевышний Аллах избрал для служения священному Корану людей как из высшего, так и из низшего сословия. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: Хазрат Сумайя была рабыней, Абу Джахаль подвергал ее мучениям, чтобы она отреклась от ислама, однако она проявила стойкость на пути ислама. Однажды Абу Джахаль, разгневавшись над ней, ударил ее копьем в интимное место и убил ее. Хазрат Амара, сына Хазрат Сумаи, укладывали на раскаленный песок и таким образом подвергали невыносимым страданиям. Урва ибн аз-Зубайр повествует, согласно истории ислама, Хазрат Амар ибн Ясир был из числа бедных людей, и ему причиняли боль, чтобы он отрекся от ислама. Мухаммад бин Умар повествует, в Священном Коране упоминается о бедных и беспомощных людях. Это были те люди, у которых не было своего племени в Мекке, и не было никаких сил и защиты. Курайшиты держали их под палящим зноем, чтобы они отреклись от ислама. Умар бин Хаким повествует, курайшиты с большой жестокостью вынуждали Хазрата Амара ибн Ясира, Хазрата Сухейба, Хазрата Абу Факиха говорить ложь. Мухаммад бин Кааб Карзи повествует, один человек сообщил мне следующее. Я увидел Хазрата Амара в намедренной повязке. На его спине были шрамы от ран и ожогов. Я спросил его, что это за следы. Он ответил, это шрамы от тех ран, которые нанесли мне курайшиты. Они укладывали меня на раскаленный песок в полуденный зной. Амар бин Мимун повествует, многобожники бросили Хазрата Амара в огонь. Мимо проходил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он положил руку на его голову и сказал, «О огонь, стань для него прохладой, как ты стал прохладой для Хазрата Ибрахима». Хазрат Усман бин Аффан повествует, я прогуливался вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по окрестностям Мекки. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, держал меня за руку. Мы посетили Хазрата Ясира, Хазрата Амара и его мать. В это время они подвергались жестоким истязаниям. Обратившись к посланнику Аллаха, Хазрат Ясир сказал, «Разве с нами всегда так будут обращаться?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Проявляйте терпение». И затем он вознес за них следующую мольбу, «О Аллах, прости семью Ясира, поистину ты уже сделал это». То есть Всевышний Аллах сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о том, что они уже прощены по причине тех мучений, которые они испытывали. Еще в одном повествовании изрекается, однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо дома семьи Амара. В
В это время их подвергали мучениям. Увидев эту картину, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «О, семья Амара, радуйся, воистину рай уже обещан вам». В другом повествовании в связи с этим указывается на семью Ясира. Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: самыми первыми ислам приняли 7 человек. Первыми из них были сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абу Бакр, Хазрат Амар, его мать Хазрат Сумая, Хазрат Сухейб, Хазрат Беляль и Хазрат Магдад. Да будет доволен ими Аллах. Всевышний Аллах защитил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посредством его дяди Абу Талиба. Хазрат Абу Бакр был защищен посредством своего племени. Существуют разногласия относительно количества людей, принявших ислам. Выше уже было сказано о том, что во времена принятия ислама Хазратом Амаром ислам уже приняли более 30 человек. В этом повествовании говорится о том, что это были те люди, которые подвергались самым большим мучениям и боли. Далее повествуется: все остальные были схвачены идолопоклонниками Мекки и ходили в железные кольчуги, и в полуденный зной уложили на раскаленном песке. Все они, кроме Хазрата Беляля, по причине невыносимой боли исполнили их желание. Хазрат Беляль полностью растворился в своей любви ко Всевышнему Аллаху. Его унижали по причине его низкого происхождения. Неверные отдали его в руки детей, которые гоняли его по улицам Мекки. Но он произносил только одно слово «Ахад» – «Един». Хазрата Амара подвергали мучениям, поливая водой его голову. Его также избивали и причиняли другие мучения. Сегодня в мире таким мучениям подвергаются преступники. Одним словом, сподвижники подвергались сильным мучениям. Существует еще одно повествование. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встретился с Хазратом Амаром, который плакал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вытер его слезы и сказал: «Тебя схватили неверные. Они лили воду на твою голову. Говори им то, что ты сказал. Если они схватят тебя еще раз, говори им то же самое». Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатамун Наби» написал: Амар, его отец Ясир и его мать Сумая в свое время были рабами в племени Бани Махзум. Это племя подвергало их таким мучениям, что при упоминании об этом содрогается тело. Однажды эта преданная семья подверглась телесному наказанию. Мимо них случайно проходил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Увидев их печальный вид, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «О, семья Ясира, наберитесь терпения, поскольку по причине ваших мучений для вас уготован рай». Хазрат Ясир скончался, не вытерпев этих мучений. Хазрат Сумая была убита Абу Джахлом. Он убил ее ударом копья в бедро, которое вышло из ее интимного места. Она погибла от этой раны. В живых остался только Хазрат Амар. Они подвергли его настолько сильным мучениям, что однажды, не вытерпев этого, он признался в своем неверии по отношению к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И тогда неверно отпустили его. После этого он пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и зарыдал перед ним.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его, что случилось. Он сказал: «О посланник Аллаха, я уже погублен. Когда неверные подвергли меня мучениям, я плохо высказался о вас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «В каком состоянии находится твое сердце?» Хазрат Амар ответил: «О посланник Аллаха, мое сердце верит так же, как и прежде. Оно наполнено любовью к Аллаху и к его посланнику». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Здесь нет ничего плохого. Пусть Всевышний Аллах простит тебя за твой поступок». Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в своей книге «Чашма-и Маарифат» привел пример из книги одного из индуистов по имени Каркаш Деоджи. Он написал книгу под названием «Жизнеописание пророка Мухаммада». В то время Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, просил членов своей общины купить эту книгу и прочитать ее, поскольку она была написана не мусульманином. Сейчас я представлю вашему вниманию короткие цитаты из этой книги. Он писал: «Этот пророк каким-то образом вытерпел те жестокости, которым он подвергался. Однако его сердце не могло вытерпеть, когда он видел мучения своих сподвижников. Это приносило ему огромную боль и беспокойство. На верующих из числа бедняков было обрушено горе, мучения и трудности. Неверные хватали этих бедных людей и уводили их в джунгли. Они укладывали их обнаженные тела на раскаленный песок и клали им на грудь тяжелые камни. По причине невыносимой жары они стонали. Из-за тяжелого груза на их груди их языки вываливались наружу. Многие из них погибли, так и не выдержав мучений. Одним из таких притесненных был человек по имени Амар. Его можно назвать Хазратом Амаром по причине его мужества, которое он проявил, подвергаясь столь сильным мучениям. Они скручивали его руки назад и укладывали его на камни. После этого они клали на его грудь тяжелый камень и приказывали ему ругать пророка Мухаммада. Таким же зверством они подвергали его пожилого отца и его невинную жену, которую звали Сумая. Она не смогла вытерпеть таких жестоких пыток. Из ее уст исходила только смиренная мольба. Это была безгрешная женщина, на глазах которой ее мужа и юного сына подвергали жестоким пыткам. Ее раздевали догола и без стыда подвергали такой жестокости, что даже стыдно описывать это. В итоге эта верующая женщина скончалась, не вытерпев таких мучений. Это была краткая суть отрывков из этой книги. Суфиян передает повествование от своего отца. Хазрат Амар был первым человеком, который построил в своем доме мечеть для богослужений. Когда Хазрат Амар переселился в Медину, он поселился в доме Хазрата Мубашира бин Мунзира. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал побратимами Хазрата Амара и Хазрата Хузайфу бин Аль-Ямана. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил ему участок земли. Ата бин Рабах повествует: когда переселились Абу Сульма и Умми Сульма, вместе с ними переселился и Амар бин Ясир, поскольку они были его друзьями. Кроме того, Хазрат Амар бин Ясир был молочным братом Хазрата Умми Сальмы. Икрама повествует: Хазрат Абдулла бин Аббас, обратившись ко мне и своему сыну Али бин Абдулле, повелел нам пойти к Хазрату Абу Саиду Худри и послушать его. Мы пришли к нему, когда он вместе со своим братом поливал сад. Увидев нас, он подошел к нам
и сел рядом с нами. Он сел рядом с нами и, сложив свои ноги крест-накрест, сказал: когда строилась мечеть пророка, все мы носили по одному кирпичу, в то время как Хазрат Амар бин Ясир носил по 2 кирпича. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходя мимо, стряхивал пыль с его головы, повторяя: «Увы, он будет убит от рук группы мятежников. Амар будет призывать их к Богу, а они будут призывать его к огню». Хазрат Амар часто возносил следующую мольбу: «Я прошу у Бога убежища от смуты». Абдулла бин Аби Хузейль повествует: когда строилась мечеть пророка, все приносили камни и кирпичи. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также носил камни и кирпичи. То же самое делал и Хазрат Амар. При этом он говорил: «Мы, мусульмане, мы строим мечеть». Эти слова вместе с ним повторял и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Амар заболел и очень ослабел еще до строительства мечети. Он так усердно работал при строительстве мечети, что некоторые люди думали, что он может умереть по причине своей слабости. Услышав об этом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял из его рук кирпичи и повелел ему отдыхать. Таким образом, эти люди не желали лишаться служения, находясь даже в слабом состоянии. Хазрат Умми Саляма повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предсказал, что Хазрат Амар погибнет от рук мятежников. Хазрат Амар принимал участие в битвах при Бадре, Ухуде, Хандаке и других битвах. Он также принимал участие в баяте Резван. Это тот баят, который посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял во время заключения Худайбийского договора. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послал в Мекку Хазрата Усмана, чтобы он провел переговоры с мекканцами. Неверные задержали его и распространили слух о его смерти. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал всех сподвижников под деревом акации и, обратившись к ним, сказал: «Я желаю принять от вас обещание, что никто из вас не обратится вспять и не покажет своей спины. Он должен пожертвовать своей жизнью и не оставлять своего места». Писали, что во время баята Резван сподвижники перепрыгивали друг через друга, чтобы опередить в этом друг друга. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал принимать баят, он положил свою левую руку на правую руку и сказал: «Это рука Усмана, если бы он был здесь, он бы не остался позади». Позднее слух о его смерти оказался ложным, и он вернулся обратно. В то время мусульмане поклялись в том, что они пожертвуют собой и обязательно отомстят, поскольку был убит их представитель в лице Хазрата Усмана. Хазрат Хакам бин Атиба повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину между восходом солнца и полуднем. Хазрат Амар предложил построить такое место, чтобы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мог отдохнуть в тени и совершить намаз. Хазрат Амар собрал и сложил несколько камней и таким образом заложил фундамент мечети Куба. Это была первая мечеть, которая была построена в Медине после переселения. Хазрат Ибн Умар повествует: Хазрат Амар был очень храбрым человеком. Я видел его в битве при Ямаме. Он стоял на вершине холма и звал мусульман в свою сторону, провозглашая: «О мусульмане, вы бежите от рая, а Амар бин Ясир, идите ко мне». Однако его ухо было рассечено, но, несмотря на это, он продолжал сражаться.
Тарик бин Шаха повествует, когда один человек из племени Бану Тамим смеялся над его рассеченным ухом, Хазрат Амар сказал ему: «Ты насмехаешься над моим наилучшим ухом, которое было рассечено во время битвы». Халид бин Валид повествует: «Между мной и Хазратом Амаром вышла ссора, и я отругал его. Он пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и пожаловался на меня. Я пошел туда и также жестко отругал его перед посланником Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидел молча. Хазрат Амар заплакал и, обратившись к посланнику Аллаха, сказал: «Разве вы не замечаете состояние Халида?» Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднял свою голову и изрек: «Всевышний Аллах будет враждовать с тем, кто враждует с Амаром. Всевышний Аллах проявит зло по отношению к тому, кто проявит зло по отношению Амара». Халид бин Валид сказал: «В этот момент самым лучшим для меня в этом мире было то, чтобы он помирился со мной. В итоге я попросил прощения у Амара, и мы помирились». Еще в другом месте Аштар повествует: «Я слышал от Хазрата Халид бин Валида следующее. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил меня с одним отрядом. Среди нас был и Хазрат Амар бин Ясир. Мы прибыли в назначенное место, и там одна семья уже приняла ислам. Хазрат Амар сказал, что они уже признали единобожие. Однако я не обратил внимания на его слова и отнесся к ним так же, как и к остальным людям. Хазрат Амар предупредил меня, что сообщит об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После возвращения Хазрат Амар подробно рассказал об этом посланнику Аллаха. Однако посланник Аллаха не отреагировал на это, и он ушел от него в слезах. Затем посланник Аллаха вызвал меня к себе и сказал: «О, Халид, не упрекай Амара, Всевышний Аллах отомстит за его упрек. Он проявит злость в отношении того, кто проявит злость в отношении Амара. Всевышний Аллах назовет неразумным того, кто назовет неразумным Амара». Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, повествует: «Однажды я сидел вместе с посланником Аллаха. В это время пришел Хазрат Амар бин Ясир и попросил разрешения войти. Посланник Аллаха разрешил ему войти и сказал: «Добро пожаловать, чистый и святой человек». Это и был тот высокий статус, которому достоил его посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Аиша, да будет доволен ею Всевышний Аллах, повествует: посланник Аллаха однажды сказал: «Хазрат Амар из двух дел выбирает то, что содержит в себе большее наставление и правдивости». Хазрат Амар бин Шардиль повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вера вошла в его кровь и плоть. Он был среди тех, кого Всевышний Аллах уберег от нападок сатаны». Ибрахим передает слова Аль-Кама: «Я прибыл в Сирию, и люди там передали мне слова Абу Дарды о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что Всевышний Аллах уберег Хазрата Амара от сатаны». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скрывал подготовку нападения на Мекку. Один сподвижник по имени Хатиб бин Балта по своей душевной простоте написал письмо и отправил его в Мекку посредством одной женщины. В этом письме он написал о подготовке атаки на Мекку. Эта женщина отправилась в Мекку с этим письмом, однако Всевышний Аллах посредством откровения сообщил об этом посланнику Аллаха.
После этого посланник Аллаха отправил вслед за ней Хазрата Али и еще двоих сподвижников, среди которых был и Амар. Они должны были забрать у нее это письмо. Вспоминая об этом событии, Хазрат первый халиф обетованного Мессии написал: «В Мекке жила женщина по имени Сара. Она выросла под опекой племени Бану Хашим. Она приехала к посланнику Аллаха в Медину во время подготовки мусульман к атаке на Мекку. Посланник Аллаха спросил ее: «Ты приехала из Мекки, будучи мусульманкой?» Она ответила ему: «Нет, но дело в том, что я нуждаюсь в помощи, поскольку я постоянно находилась под опекой вашего племени. Я пришла к вам, чтобы просить вас о помощи». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позвал сподвижников, чтобы и они оказали ей помощь. Они дали ей одежду и деньги. После этого она вернулась в Мекку. Перед ее отъездом один из участников битвы при Бадре, Хазрат Хатиб, дал ей 10 дирхемов и попросил ее передать письмо. Она согласилась и взяла это письмо. В этом письме Хатиб предупредил жителей Мекки, чтобы они проявляли осторожность, поскольку посланник Аллаха собирается атаковать Мекку. Как только эта женщина выехала из Медины, Всевышний Аллах сообщил об этом посланнику Аллаха. Таким образом, посланник Аллаха отправил за ней Хазрата Али, Хазрата Амара и других людей. Он повелел им остановить ее и забрать у нее письмо. В случае отказа он повелел поступить с ней строго. Таким образом, эта группа людей остановила ее недалеко от Медины. Она, поклявшись Богом, сказала, что у нее нет письма. Хазрат Али поднял меч и сказал: «Мы не можем лгать, поскольку об этом нам было сообщено посредством откровения». Под страхом меча она вытащила письмо из своих волос и отдала его им. После возвращения стало известно, что это письмо было написано Хатибом. Хатиба вызвали, и посланник Аллаха, обратившись к нему, спросил: «Что ты сделал?» Он ответил: «Клянусь Богом, с того момента, как я уверовал, я никогда даже ни миг не становился неверным. Истина в том, что в Мекке живет мое племя, и я хотел только посредством этого письма предупредить свое племя, чтобы неверные не нанесли им вред». Хазрат Умар хотел убить его, но посланник Аллаха запретил ему это, поскольку Всевышний Аллах был доволен теми сподвижниками, которые принимали участие в битве при Бадре. Всевышний Аллах повелел им делать то, что им заблагорассудится, тем более, что он не намеревался нанести вред мусульманам. Хазрат Умар назначил Хазрата Амара правителем Куфы. Он написал следующее воззвание к жителям Куфы: «Я назначаю Амара бин Ясира правителем, Ибн Масуд будет при нем учителем и визиром. Казна также будет находиться под руководством Ибн Масуда». Эти сподвижники были участниками битвы при Бадре, поэтому вы должны подчиняться и повиноваться им. Обращаясь к Хазрату Амару, Хазрат Умар, он сказал: «Я отдал тебе предпочтение перед Абдуллой бин Масудом. Усмана бин Ханифа я назначаю правителем Асвада». Но затем, по причине жалоб жителей Куфы, Хазрат Умар снял с этой должности Хазрата Амара. И однажды Хазрат Умар спросил его: «Я снял тебя с этой должности. Было ли это невыносимо для тебя?» Хазрат Амар ответил ему: «Мне было неприятно, когда ты назначил меня на эту должность. Я принял должность, подчинившись твоему повелению. Мне было неприятно, когда меня назначили и сняли с этой должности». Он не говорил об этом, но когда его спросили, он выразил правду своего сердца.
Во время правления Хазрата Усмана в Медине по причине лицемерия мятежников распространились беспорядки. Хазрат Амар бин Ясир по своей душевной простоте попал под влияние их обмана. Но практически он не оказывал им никакой помощи. Хазрат второй халиф обетованного Мессии подробно написал об этом следующее. Только 3 жителя Медины присоединились к группе мятежников. Одним из них был Мухаммад бин Абу Бакр, сын Хазрата Абу Бакра. Историки считают, что он хотел чем-то выделиться, поскольку люди уважали как его отца, так и его самого. А в действительности он не обладал никаким превосходством. Он также не имел никакой возможности пребывать в обществе посланника Аллаха. Кроме того, он не получил достаточных религиозных знаний. Он родился в последние дни прощального хаджа. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он был грудным ребенком. Хазрат Абу Бакр умер, когда ему было 4 года, поэтому он не успел получить воспитание такого великого человека. Вторым из них был Мухаммад бин Абу Хузайфа. Он не относился к сподвижникам. Его отец принял мученическую смерть в битве при Ямаме. Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, взял его воспитание на себя. Хазрат Усман растил его с детства. Когда Хазрат Усман стал халифом, он попросил у него должность, однако он отказал ему. После этого он попросил разрешения покинуть Медину и работать в другом месте. Хазрат Усман разрешил ему это, и он уехал в Египет. Там он присоединился к группе друзей Абдуллы бин Сабы. Они подстрекали людей против Хазрата Усмана. Когда египтяне совершили нападение на Медину, он тоже был с ними. Однако он вернулся обратно, не заходя в Медину. Третьим из них был Амар бин Ясир. Он был сподвижником. Каким образом он оказался в числе мятежников, подробно описал Хазрат обетованный реформатор. Хазрат обетованный реформатор пишет: это произошло по причине того, что он не разбирался в политике. Хазрат Усман отправил его в Египет, чтобы он справился о правителе Египта. Там его горячо встретил Абдулла бин Саба. Он настроил его против правителя Египта, который в свое время был одним из ярых противников посланника Аллаха. Он принял ислам после победы над Меккой. Хазрат Амар попал под их влияние по причине своей любви к посланнику Аллаха. Поскольку они говорили, что этот правитель Египта в свое время был противником посланника Аллаха, и вполне возможно, что он принял ислам не от чистого сердца. После того, как они уговорили его противостоять правителю Египта, они стали настраивать его против Хазрата Усмана. Тем не менее, он не принял участие в их смуте. Когда они напали на Медину, он находился там, в своем доме. Его слабость заключалась в том, что он был ни за, ни против мятежников. Практически он не встал на сторону мятежников, и таким образом его руки остались чистыми от их преступлений. Во время правления Хазрата Али он был вместе с ним. Он принимал участие в битве Джамаль, верблюжьей битве и битве при Сифине. Хазрат Абдурахман ас-Сальми повествует: в битве при Сифине мы были на стороне Хазрата Али. Сподвижники следовали за Амаром бин Ясиром, где бы он ни был. Он был подобен знамени. Абдулла бин Сальми повествует: в битве при Сифине произошла битва между Хазратом Али и правителем Сирии Амиром Муавией. Я видел Хазрата Амара, он был уже пожилым человеком. Он был высокого роста, его лицо было пшеничного цвета. В руках он держал копье, но его руки тряслись по причине его пожилого возраста. Хазрат Амар говорит: клянусь Аллахом, в руках которого находится моя жизнь,
Я принимал участие в 3 битвах вместе с посланником Аллаха. Я держал в руках это же копье. Это моя 4-я битва, в которой я принимаю участие. Он говорил: «Клянусь Аллахом, если даже они одержат победу над нами, я все равно скажу, что мы стоим на истине, в то время как они стоят на ложном пути». Абу аль-Бахтри повествует: во время битвы при Сифине Хазрат Амар попросил принести ему молоко, поскольку когда-то посланник Аллаха сказал ему, что молоко будет последней его пищей. Когда ему принесли молоко, он тут же выпил его и бросился в гущу сражения, приняв мученическую смерть. Во время битвы при Сифине Хазрат Амар сказал: «Рай находится под тенью меча. Жаждущий достигнет источника. Сегодня я встречусь со своим любимым. Сегодня я встречусь с посланником Аллаха и с его сподвижниками». Абдурахман бин Абзи передал повествование от своего отца. Хазрат Амар бин Ясир, отправляясь на битву при Сифине, обращаясь к Богу на берегу Евфрата, сказал: «О Аллах, если бы тебе было угодно, то я бросился бы с горы ради твоего довольства. О Аллах, если бы я знал, что ты будешь доволен, я бы бросился в огонь ради твоего довольства. О Аллах, если бы я знал, что ты будешь доволен, я бы бросился в воду и утонул ради твоего довольства. О Аллах, я принимаю участие в этой битве только ради твоего довольства. Не делай меня безуспешным. Я желаю только твоего довольства». Хазрат Амара убил Абу Вадия Мазни. Он ударил его копьем, после чего Хазрат Амар упал. После этого другой человек отрубил ему голову. Затем они оба пришли к амиру Муавие, и каждый из них хвастался, что именно он убил Амара. В этот момент рядом с Муавией был Амар бин Аас. Он был сподвижником. По причине некоторых недоразумений примкнул к амиру Муавие. В этот момент проявилась его доброта. Обращаясь к этим 2 людям, он сказал: «Эти двое ссорятся между собой из-за огня, ведь они убили Хазрата Амара». Амир Муавия, обратившись к Амару бин Аасу, сказал: «Люди жертвуют за нас свои жизни, а ты говоришь, что они ссорятся из-за огня». Хазрат Амар ответил: «Клянусь Аллахом, что так оно и есть. И ты тоже знаешь это. Мне было лучше умереть 20 лет тому назад, чем воевать против них». Хазрат Амар принял мученическую смерть в битве при Сифине в возрасте 94 года. Он погиб в месяце Сафар на 37-м году по хиджре. По некоторым данным, ему был 91 год или 93 года. Он был захоронен там же, в Сифине. Яхья бин Абис повествует: перед смертью Хазрат Амар попросил похоронить его в своей же одежде, поскольку он обрел успех. И Хазрат Али похоронил его в его одежде. Абу Исхак рассказал: Хазрат Али совершил погребальную молитву Хазрата Амара бин Ясира и Хазрата Хашима бин Утбы. По разным данным, он от 5 до 7 раз произнес слова «Аллаху Акбар, Аллах велик». Во время молитвы он положил перед собой тела Хазрата Амара и за ним Хазрата Хашима. Это были сподвижники, которые жили, сражались и жертвовали собой ради истины.
пусть Всевышний Аллах возвысит их степени в раю. Остались еще некоторые повествования о нем. Иншаллах, я расскажу о них позднее. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.